Вот, сегодня смотрим нашу квартиру. У нас здесь даже свое место для того, чтобы сделать еще одну дополнительную прихожую. Заходишь сразу в гардеробную. Здесь будет гардеробная. Ну, до половины, наверное. Шкаф. Здесь будет зеркало, тумбочки, пуфик для обуви. Туалет. И ванная здесь. Так, ну самое главное, конечно, мы посмотрим комнату детскую. Она большая, как я и хотела. Продолговатая. Ну, прямоугольная больше, чтобы все по стенке здесь стояли их кроватки, шкафы, а здесь уже место свободное. Это 5-й этаж. Так, и кухня. Конечно же, кухня. Обычная, квадратная, и как на моей картинке, так это наша спальня будет. Вот. И здесь у меня тоже еще есть под гардеробную место, ниша. Очень круто. И, конечно, кухня, как на моей картинке визуализации, которая на коллаже висит мечты. Что у меня вот здесь вот будет кухня, вот она квадратная. Здесь зеркало, стол, столько просторного места и балкон на кухне. Балкон на кухне. Большой балкон, где можно даже еще диван поставить. Пожалуйста, еще одна комната, балкон. И вид мне нравится, что вот не туда, не в окна, как та квартира, да? Вот, во двор. А еще мы зацепляем старые домики и английскую милю. Вот там вот Жемчужина Балтийская находится, там Финский залив и Петерговское шоссе. Вот. И полностью закрытый двор. То есть никуда отсюда не выйдешь. Вот это наша квартира. Наш балкон, наша кухня будет шикарная, просто большая.